Он стоял у истоков создания, строительства этого здания, сомневался, покупать, не покупать наше оборудование, либо что-нибудь другое, там печку, кужинку поставить, газ просочить. Поэтому как никто хорошо понимает ваши сомнения... Даже не сомнения, просто идет процесс познания. Ну вот во сколько раз она дает больше тепла. То, при той же подведенной мощности по сравнению, допустим, с обычной электричеством, ну, как, как беру, как за базовый. Вы хотите сказать, если вы поставите 90-киловаттный да, тен да, да, да. и вот эту вот установку? Да. Сколько скажу? она обогреет там, столько же или меньше, больше, как Она вот. обогреет столько же, столько не 90-киловаттный тен. Mm -hmm. Но вопрос эксплуатации. У вас тены будут гореть? Mm -hmm. И очень часто. 90-киловаттный цен однозначно не, не вытянет это здание. Я могу даже могу поспорить на что угодно. 90-киловаттный тен это 1 киловатт 10 квадратных метров. Это вот 900 30. квадратов, да. 900 квадратов здесь 30, ну как сказать, да, только 1200, только офисных помещений. То есть даже Тен 90 даже одни АБК не потянет даже. Вы почему пошли на этот вариант? Потому что у нас проблемы здесь э, с подводом газа. Это раз. Во-вторых, когда мы занимались разработкой этого проекта для снабжения, нам выкатили драконовские естественные условия на подключение, на подвод. Нам пришлось э, нам почти два километра надо было тащить трассу. И вот как альтернативу мы выискали вот этот вариант и не жалеем до сих пор. Не жалеем. А вот обычные тепловые насосы вы не рассматривали? Нет, не рассматривали мы тепловые насосы, потому что как-то сразу на глаза попалась вот эта вещь. Когда нам привезли ее смонтировали, я оттуда очень долго ходил, смотрел и задавался вопросом, как может кусок железа этот греть. Вот просто Константину Валентиновичу говорю, привози людей зимой, когда отопление работает. Потому что однажды как-то он привозил пару раз, здесь тоже были представители, говорится, науки, которые доказывали, что это не может быть такого. Я тогда их очень просто проверяю. Говорю, подойдите вот к этой трубе, и давайте с вами договоримся так. Вы вот до трех, если я посчитаю, возьмите за трубу, сожмите, я до трех посчитаю, если вы выдержите... Там же есть у вас термометры. А, а их нет, это не убеждает. Их не убеждает. Вот когда руку он обжег, то да, говорит, да, что-то тут есть. Рыбишь. Это Я как, как эксплуатационник, я очень доволен этой установкой и вопросом. Она практически... Если газ, значит, три оператора должно быть как минимум. Газовая котельная должна быть проверяющие органы. Это все. Нас никто не проверяет. У нас двигатель до 100 киловатт, не на ни энергонадзор, ничего здесь не бывает. То здесь не бывает. То есть мы, как говорится, представлены сам, Тем более автоматика. Только единственное, что пришел, запустил ее в начале отопления, она все отслеживает, сама отключает, сама выключает. Защит здесь вот столько от перекосов и от фазы потери тревоги. Единственный электрик, если вдруг что-то у него сигнализация mm -hmm. стоит, начала пищать, значит это ли может пропала или что. Приходит только единственное, на кнопку, кнопку нажал, все, на пуск повторно нажал, он сам опять пошел. С седьмого года мы эксплуатируем эти установки. Пятый mm -hmm. вот. год. Пятый год Значит, один сезон у меня одна работает, второй другая, вот так вот меняю. Одна установка работает на отопление склада и АБК. Склад у нас 3200, Площадь, а АБК 1290. На складе держим 10 градусов, 12 обычно. А там АБК у нас где-то порядка 22-24. Это офис АБК? Да, на офисе. Все зависит от того, как мы краны поставим. Здесь регулируется все кранами подмешивающие краны стоят, с бочкой накопителя, вот с этой. И это вот одной установкой мощностью 90 кВт, да? да. Потому что да. вторая, я так понял, она как бы как бы резервная, по сути дела? Ну, она резервная должна быть всегда, мало ли что-то с этой случится, mm -hmm. запускаешь тут, допустим. Никуда а вот опросы. эти еще дополнительные Это на вентиляцию, подогрев на тепловые завесы. У нас проблема еще в чем? У нас всего лишь подстанция 160 квадратных mm -hmm. установок. Поэтому проектом сначала предусматривалась под станцию, мы хотели взять 630 поставить. Но там проблемы начались у нас как всегда, кризис-то финансов. И вот мы на протяжении 2007 -го года обходимся, вот, как говорится, одной этой установкой для отопления. Заявленную мощность, у которой вот она 8500 кубов, она элементарно обогревает даже больше. По затратам, значит, на отопление, у меня вся эта статистика ведется, мы за 188 дней отопления, допустим, где-то израсходовали 214 тысяч киловатт-часов на отопление. Ну, то вот есть, есть час отопление. получается порядка 47 киловатт. Он не все 90 берет. Ну почему? Да, потому что он, ну, он нагревается, без... а потом пока остынет, mm -hmm. задаешь эту разницу температуры, вот он греет, греет, mm -hmm. потом остывает. Ну и практически вот, если даже взять по деньгам, 214 тысяч киловатт мы платим здесь по 3,65. Ну, порядка 750, там, где-то тысяч в год нам обходится отопление АБК и... Это меньше вот, 70 тысяч в месяц. Информатор. Силовой шкаф. А это плавный запуск. Это система плавного запуска и контроля. Там все а, датчики там подключены Да, да да, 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 да. Сейчас выставляется температура выключения установки. То есть это верхний предел. Нижний предел у нас 20 градусов в системе. А это сейчас температура... Вот. Первое время ставим оно у нас где-то на 70-75, верхний, допустим. А это выставляется сейчас до нижнего нижнего дела. Ставим где-то 55 зависимости от этого расхода. Конечно. Она тепло все отдаст помещение. Подаст и Даст сигнал включить установки снова. То есть это для нижний предел, это для включения, а верхний для отключения. Включилось, выключилось, включилось. Так она и работает. Включилось, нагрело. 22, 22, 22 воды. температура воды. Вот. вот верхний предел 75 мы поставили, до 75 он нагревает, а вот нижний предел. Потом начинает температур нас сбивает у нас по системе. Разбивает вода до 50. До 50 упала, он потом включается. Было 20, вот сейчас здесь градусов нагрел. Так она будет расти до заданной температуры. 75. Да. 75 нагреется, выключится. Потом опять остынет до заданной, включится. Вот в таком режиме работы. По вопросу регулирования температуры внутри помещения. Вы можете, если вам будет жарко, вы снижаете верхний предел до 70. Если холодно, вы повышаете легкий предел. Вот еще, все. Либо заказываете проектировщикам, чтобы они вам поставили датчик температуры в том помещении. Так то есть и не, надо, да. И она тут по воздуху включает, включает. Тоже такое возможно. Просто стандартная установка включает, включает по температуре обратки. Это как бы, ну, общепринятая такая система. Можно хоть по улице, можно на улицу повесить. Будет минус 2, включится. Будет плюс 20, выключится. Пожалуйста. Есть, он... есть ситуация, когда у нас заказ для системы для мытья как раз смена надо прийти там по времени. Нам нужно более там, в 8 утра, чтобы ночная смена пришла и по то, что заранее. Там выставляется по времени, если чтобы объем нагреть. Значит, с газом выгоднее немножко, процентов на 12, не больше, газ. Но вы потеряете, я говорю, на оплате обслуживающего персонала. Само, само, строительство брать газ, вы... Ну и... Здесь что, какое строительство? Мы построили помещение, притащили эту установку, подключили. А попробуйте газ сюда Нам под ключ газ сюда, с котельной, вместе все с этой проводой, с трубопроводами, со всеми делами. По-моему, 9 с чем, около 10 миллионов было. Около 10 миллионов нам выходит. А здесь две установки по 400 а тысяч. 400 тысяч. 800, 800 тысяч. тысяч. 800 так вот 9 миллионов или 800 000. тысяч? Это вопрос а нет. Это то, если газа нет, не в смысле, даже газ если есть, то надо считать. Сейчас все деньги научились считать. Газопетили будут купаться 20 лет. 20 лет. Да, да, и потом, я говорю, вы не забывайте. Три месяца. Всем почему чем-то говорю, Правда. никто не хочет прислушиваться. Вы все равно на газовом хозяйстве будете держать три оператора как минимум. Обязательно. Начальник петельный. Ча Поверка прибора проверки эти все будут может раз в полгода приходить нам. все эти энер атомные энергонадзоры все а вот mm -hmm. аварийные котельни вот есть сейчас очень много малых поселков котельных да, которые старые советские вышли из строя система там есть трубопроводы и все остальное вот если вот она вышла из строя. Можно поставить эту установку или нет? есть какая-то тут тонкость? Существующие тепловые пункты, заменить, условно говоря, газовые, подойдут какие-то какие да, Это можно. Конечно, Конечно, можно. Это можно на работу. То есть подсоединить Вы нашу. Вышло из строя. Вот мы приводим вашу установку. Поставили, подсоединили. Так, можно, конечно, можешь, да, да, можно, Надо да, всю эту можно, да, можно, да, можно, Я не буду вообще вырублив, вот вообще у вас поставлю, и бы, только можно, можно, да. Зачем да, да, да. да, да. можно, надо модернизировать? Конечно. Да, Насколько критично состояние системы? можно, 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 Потому что при работе установки можно, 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 ни можно, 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 Начали задавать вопросы. До сих пор сами профессора не могут понять физику процесса распада этой воды. Говорят, что не может такого быть. Но когда потрогают руку вот так вот, говорят, да, что-то есть. У нас получается, что в, по расчетам, по всем нам, 47 до 50 киловатт тратим всего лишь, не 90. 47, по моим расчетам, обычно. на трубу, потрогайте, чтобы осталась теплота от встреч. Да. Меньше. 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 работало, все уже нагрелось. Есть запросы от, от жителей, заказчиков, где Буду. нужно разгонять Буду. рабочую температуру до 300 градусов. Да. Это же ничего. Ничего, нет, это же, ничего. это При давлении в но с нее можно снимать пажу через теплообменник. То есть это предвидительно. А в данной ситуации это самый оптимальный вариант. Вот эти вот ребра, они снимают температуру отсюда, когда там идет 90. Здесь никогда не бывает больше 70. А чаще всего здесь 50-60 градусов. Это нормальный режим работы для подшипников. Больше он уже будет или запилит, или жидкость еще, масло начнет выкипать. Уменьшают, меньше поток делают на склад, больше на тепло. А, а то меньше поток через склад пропускают. То сами регулируют кранами, кранами распределяют. Туда идет меньше, туда идет больше. Там температура больше. Но это все делают монтажники, когда они настраивают, они все могут, могут делать вот в чистые режиме можно поставить клапан автоматический, который по температуре будет прибавлять и отбавлять. Да, да, это, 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 уже вопрос распределения. поджимаешь эти краны, допустим. На Это подача, Владелец руководитель предприятия не задумывается, как у него котельная работает. Очень включил. Здесь тоже конечно, это повыгоднее, чем электрический. Здесь только тепловой пункт. Система управления и электрическая части находится в среднем помещении. Тепловые этамического входит в комплект. Это вот сам теплогенератор, он же кавитатор, который создает кавитацию. рама, на которой все это установлено, или это двигатель. Электродвигатель стандартный, синхронный производство завода ЛГИН, город Ярослав. Мы провели, провели испытания со всеми производителями, даже с китайскими производителями, украинскими производителями, двигателей. Самый лучший надежный двигатель это Ярославского завода. Они маломощный двигатель даже экспортируют в Италию и в Германию. То есть там все эти сертификаты, ИСО, международные проверки, все, ТЮФТ сертификат европейский, все имеется. Поэтому надежный, по требованию заказчика можем комплектовать двигателями химзащитными, взрывобезопасными, с импортными подшипниками, с обслуживаемыми подшипниками. То есть это варианты комплектации двигателей. Мы можем по просьбе заказчика поставить любой. В стандартный комплектации идет обычный синхронный э, двигатель э, 380 вольт. Да, создает давление и вводит э, воду теплоноситель уже непосредственно в э, место, где оно распределяется. Это да, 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 это для того чтобы когда они вместе работают, один другой не запирал, да, здесь не давление не выравнивается. Не да, не да, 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 все правильно. Да. А там верху клапан спускной Первую а дверь... Аналогично. Да. Первые две-три недели кислород выбивает. Вот с счет кавитации, вода насыщена кислородом, первые 2-3 недели оттуда тш -тш постоянно идет спуск. Потом прекращается, если воду не менять, то все, он больше не нужен. А если новую воду зальете, то он снова будет опять кислород выбивать первые две недели. А воду вы Нет, обычно водопроводная вода. Единственное требование это по жесткости. Жесткость воды должна быть не более 4 мг на эквивалент литра. Единственное вот ограничение, все остальные не влияют, вот только жесткость влияет до 4. Все, кто у нас, вот, кого убедили сделать качественно и хорошо, никто нам не сказал, что вы меня вели в заблуждение. Все довольны. Смонтирован в 2007 году. Пять лет вообще даже не знаю, что такое тепловой типа. А если контур один, то есть этот насос он может быть и циркуляционный? Нет, нет. Он только греет. Только греет. Только греет. То есть для тепловой. Здесь, да, здесь слово ключевое его? тепловой. Тепловой насос. Uh -huh. Тепловой. А гидродинамический это э, за счет того, гидродинамики. Он нагревается за счет uh -huh. гидродинамических эффектов. Uh -huh. Есть ну, Эффект да. такой гидродинамическая кавитация при, э, при давлении э, пузырьки образуются кавитационные пузырьки, спокойные, тем самым нагревают воду придают свою энергию тепловой воде. А без теркуцов нельзя, потому что, как я вначале сказал, э, охлаждается торцевое уплотнение на выходе, оно охлаждается при давлении две атмосферы на выходе. Если давление будет одна атмосфера, то он по этому узенькому проходу не пойдет, он просто пролетит, и торцевое уплотнение сгорит. Скажите, вот когда она запускается понятно, вода там, ну, холодная, температура окружающего воздуха. Сюда запускается, работает. Есть какие-то критерии? Вот она вышла на рабочий режим уже, да? да? На входе и на выходе как температура должна быть. Да, и да, насколько да, да. она Есть, есть, все правильно, да. хороший вопрос. Значит, мы рекомендуем, чтобы на выходе было 73, на выходе 73 mm -hmm. градусов, а ниже, ниже температура 50 или 60. Mm -hmm. да. это... Хотя, то, есть, это, то есть температура остыла до 60 градусов, установка включилась? Нагорело до 73, там, 75 выключилось. Вот таких разделов. Тогда он меньше включается, и это самый лучший режим для работы, потому что вода в этом вот температурном режиме имеет плотность самую меньшую. Конечно, когда 90 еще меньше, но тогда уже нельзя пускать в систему отопления, может кто-то обжечься в трубу. 73 это ограничение по ГОСТам санитарным нормам, да. Потому что человек может прикоснуться и обжечься. А так лучше, конечно, 90 и там 80. То технически возможно любой полного режим. Это просто Константин, просто акцентирую, говорит о наиболее эффективном да. отъеме тепла да, и да. наиболее эффективном использовании. Да, тепла. да, наиболее эффективно, да. А Можете так можно с 20, 40, до 40, да. Да. С 70 до 70. А нас 4 нагревает до 100 градусов. Набивает. Поэтому любая, а то, любого любом У нас, да, раз, у нас, да, у нас да, да, есть да. испытательный стенд до 700 да. литров воды. Задача прогнать, нагреть эту воду за определенный промежуток времени. у нас от 15 до скольки? До 90? До 83. До 83 за 35 минут, 800 литров. Соответственно, с одной стороны мы проверяем, что оно все это работает, ну и, соответственно, на заданных И там 40 минут, там 30-40 минут ее гоняем, то есть смотрим, проверяем, нагрелись ли подшипники. То есть если подшипник греет, значит он не справится, все, значит надо менять. То есть мы каждую установку проверяем, у нас стопроцентный контроль выходной. Нет, я просто к тому, как теплосъем можно организовать. Можно, можно. С 4 нет, до 95 градусов. Да, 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 да. Можно. Но вот для отопления лучше это вот делают, в этих. Это нет. Да. Например, нет. Что, если хотите 90 получить, то на входе да. должно быть не меньше 50. Нет, такого нет. нет. система должна быть закрытая, во-первых, да, то есть отборы системы э, запрещен. Это тоже в всех нормах и СНИПах написано. То есть это общее правило. Во-вторых, в системе должно быть не больше там... Вот для этих там, максимум 5 тонн воды, для более мощных там 8 тонн воды. То есть это связано с тем, что процесс кавитации тоже закончится, и вода должна вернуться, реаксировать. Но и больших 20-30 тонн тоже плохо играет на работоспособность. Когда в системе очень много воды, она остывает полностью, реаксируется и уже возвращается тоже вновь в основном состоянии. Получается, что эффект хуже. Вот в данном, в данном здании стояли вот такие вот регистры, которые там 150 труба и там 20 тонн воды. Словка работала хуже. После модернизации и уже в самом помещении стоит стоят обычные эти радиаторы, да. затраты на отопление здесь 50%. Если система отопления, скажем так, оптимизирована по приборному как будет, парку, а но все равно за счет своей протяженности большой объем воды, количество э, установок может это компенсировать? Да. Просто мы да. увеличиваем количество установок да, и да. да. да, получаем эффективную... Все а, правильно, а, больше количества установок. Вот тоже, тоже правильный, кстати, вопрос. Я натолкнул на, на, на тот вот замечание, что мы никогда не рекомендуем ставить одну установку на объект. Мы пытаемся дробить. То есть если у вас, например, там 300 киловатт, то ставьте не одну установку 300 киловатт, Оставьте 3 по 110. Это, во-первых, аналитическая безопасность, то есть одна установка сломается, две по-любому вам вытащить этот объект. Во-вторых, максимальная нагрузка 300 кВт, это рассчитывает проектировщик на самую низкую температуру для данного региона. Как правило, она бывает от низкой температуры 3-4 дня в году. И чтобы не работала вот мощная установка 300 кВт в основное все время зимы в пол накала. Лучше пускай работает одна, одна третья установка, ну, 100 киловатт более часто, чем большая мощная. Это и пусковые токи уменьшаются, энергетическая безопасность увеличивается, то есть вы при выходе одной установки не заметите даже, что она вышла из строя. И в экономится на электроэнергии. То есть одно дело, когда работает там час 300 киловатт или два часа 110, она все равно потребляет меньше. Пусть дольше работает, но меньше. Поэтому мы всегда общую мощность, рекомендуемую для отопления данного здания, разбиваем на три-четыре ну, установки. Хотел бы прокомментировать ситуацию с надежностью, выйдет из строя. Это, условно говоря, гипотетическая ситуация, Все которую, которую мы закл... закладываем при проектировании и монтаже. Но практика показывает, что надежность у нас порядка 99 там, с копейками процентов. Первая установка у нас была установлена в офисном здании на зиму 2003-2004 год. С того времени прошло уже 8 лет. Мы ее летом разбирали, смотрели, износ нулевой, под подшипником узлах, под подшипником, ну самое такое слабое место, где крутится, вертится, правильно? То есть под подшипником износ нулевой, еще даже до первого ремонта он не дошел, диски все целые, кавитация не разрушила ни один диск, а так как он толщиной диск где-то порядка полтора сантиметра, то это еще можно тысячу лет так вот работает, чтобы увидеть какой-то там износ. Поэтому 8-летний опыт работы и эксплуатации этих установок показывает, что эксплуатационный период их работы лет 20 лет. А вот двигатели, вы сами знаете, синхронные двигатели, они по 30 по типа 40 лет уже работают. О прецедентах максимального нашего теплоснабжения, то есть до скольки мегаватт у нас есть тепловые пункты, а с другой стороны, ну, для себя или вообще интересует вопрос по Уменьшение мощности для того, чтобы можно было использовать для, посел... для коттеджей, для там... частного сектора. Самый большой объект у нас в Ташкенте, это и ташкентская епархия. Там котельная, 8 установок по 160 киловатт. Это где-то проектная, где-то порядка 8 или 7 гигакалорий в час проектная расчетная нагрузка второй по величине это Балашиха. Вот акт я тоже вам приложил. В прошлый раз мы ездили. В прошлый раз мы ездили, 28 августа, да. Я акт приложил, вот энергоаудита, у вас в материалах он есть, можете познакомиться. Там расчетная нагрузка 3,5 мегаватта. Стоит 8 установок по 90 киловатт. Значит, это 130 тысяч кубических метров. 100 тысяч склад. Ну, также примерно вот такой же, как здесь, только еще там 4 раза больше. То есть 100 тысяч кубов. И 30 тысяч кубов офисные помещения. То есть офисное здание рядом, 30 тысяч кубов. То есть вот такие задачи мы решаем. В меньшую сторону мы сейчас у нас на обкатке стоят в натурных испытаниях установки 15, 22, 30 киловатт. Надеюсь, что испытания натурные пройдут нормально. Ничего не надо там будет слишком сильно менять, и мы тогда их серию запустим. На сегодняшний день мы можем... В Подмосковье где-то 2-3 объекта еще оборудовать такими устройствами. То оборудование, которое я вам представляю, это уже в серии с года. То есть на них есть сертификаты соответствующие, на них Разрешение. есть система конструкции документации, которая предусмотрена для серийного. Технические роста. условия зарегистрированные в Ростесте и э, письмо Ростехнадзора о том, что данное оборудование не подлежит контролю этого уважаемого ведомства. Вот для тех, кто имел дело с Ростехнадзором, знает, что это такое снятие головной боли, что даже все остальные экономические показатели меркнут по сравнению с проблемами, которые может доставить Ростехнадзор. Да, с этим преимуществом а не поспоришь. они с энергетического автоматом? Нет. Нет. Это насос. Ну, насос, опять же, название нами э, привнесенное, по сути, он то не насос, да, и для и чего? Технологии. Да, ну почему в том числе слово насос? Потому что когда мы э, отгружаем за рубеж, то э, по номенклатуре мы вывести как э, тушкой, чучелком, как вывозить. Возникают проблемы. Э, в том плане, под по каким классификаторы по классификатор вас, условно говоря, э, провести. Поэтому А У нас уже 10 установок отгружены в Японию там четыре объекта стоит. Фабрика на производству шампиньонов, автосервис и автосалон. Сейчас ведутся переговоры с Бразилией, да. с Казахстаном, Молдавией. Да, Молдавия, железная дорога Молдавии закупает. Да. Сейчас. Ну, а также есть, наверное, до этого смотрим материалы, там Южная Корея, Монголия, Китай. В Китае у нас было, есть там на сайте есть фотография, огромная презентация, например, 300 бизнесменов приехало, и они сделали из нержавейки бак на 10 тысяч, 10 тонн. И две вот такие установки поставили на На фотографии есть. Да, был президент с Южной Кореи, купили у нас установку, попытались ее скопировать. Приехали к нам из претензий, привезли фотографии, а фотографии саму установку не показывают, показывают датчики. Вот давление такое, температура такая, насос такой-то. Мы все выполнили, как вы сказали, но не греет. А я смотрю, до 40 градусов, да, да, -то только до 40, 40 градусов нагревается, и не все, больше не можем поднять. Проблема. Хозяин говорят мне, у вас плохое оборудование, давайте меняйте. Я смотрю фотографии листаю, понятно, как не 40 градусов. Мы каждую установку нагреваем на 90, а тут 40. А то смотрю на одной установке, вот смотрите, как у нас сделано. Видите? И ни одна фазочка не снята. Это культура производства нашего российского авто... механической механообработки. А там на одной у них попалась уголок, на одной фотографии, а у них все фазочки сняты. Да матвашняты еще закруглены. Это все, все Мы так не делаем, ребята. Я сижу, молча смотрю и говорю, ну да, ну что то проблема какая-то. Давайте так, вот эту установку привозите сюда. Если я нагрею, то вопросы все закроются. Если не нагрею, то компенсирую вам стоимость, все транспорты и ваши перелеты. А перелет туда-обратно, 35 тысяч долларов. Я говорю, все компенсирую, привозите. Они смотрят на меня, может что-то расскажете, я говорю, нет, нет, все здесь я разберемся, привозите. Уехали с концами. Вот они скопировали. 40 градусов. Там тоже не все так просто. И я примерно знаю, где они ошиблись. Но умный видов сказал, что ничего не понимаю и сюда.